Знакомьтесь, это Женек, обычный студент, живущий самой обычной жизнью, но кое-что о нем не знает никто. В этой жизни ему все не нравится. Как он с этим живет и будет ли что-то менять, сейчас и узнаем. Жизнь сплошное разочарование, времени нет, денег нет, с курсовой все плохо. А ты еще кто такой? Я Человек-скважина! Единственный властитель всех вселенных! Ну, для друзей. Скважина? Ха, ты что, нефтяной магнат? Ты чем меня вообще слушаешь, а? И, короче, тебе сейчас нужно понять одно. Я единственный, кто может тебе помочь. Да, конечно. А вселенная у тебя за пазухой. Ого! В общем-то, я дам тебе 3 ключа. Испытай свою удачу. Но помни, ты можешь выбрать только один мир. В один момент. Обалдеть! Реально скважина. Ну, мне нечего терять. Что, ты нормалдаки? 2 метров не проплыл, и задвигаешься. Да я на вашу физру в жизни не пойду. Только если русалка наш сядет. Понял. Следующее упражнение. Слушай, а что у вас здесь происходит? Ну, тут у нас подводный мир, мы занимаемся физкультурой. Прости, что ты спросил? Что у вас здесь происходит? Ну это подводный мир, мы занимаемся физкультурой. Прости, что ты спросил? Что у вас здесь происходит? Ну это подводный мир, мы занимаемся физкультурой. Да что тут происходит? Что за бурление в строю? Не расслабляемся, мы не в джакузи. Следующее упражнение. Тише, а тут до цунами недалеко. Эх ты, щуплик, первое занятие, ты чуть ласты не склеил. Когда ты экзамен собираешься сдавать? Что? Экзамен по физре? Может, у вас тут под водой еще математику преподают? Вы готовы, рыбоньки мои? Да! Что? К чему готовы? Что происходит? Ну, у нас тут подводный мир. Слушай, что у вас здесь происходит? Вы готовы? Нет, ну к такому я точно не готов. Пора сливаться. Что, прости? Стой, погоди, помоги мне. Где я? Что происходит? Ну, у нас тут уже 3025. Учимся мы на Долгобратской. Вот даже новый профиль снова открыли. Не хочешь сходить? Ну давай. О, а можно мне кофе с молоком? Блин, ну а так, пожевать что-нибудь есть? Ну сколько стоит? Рублей? Ну и космических цен. Что происходит? У нас подводный мир. Все, я на А это что такое? This is Elon Musk. Что? Илон Маск? Пойдем скорее автограф брать. Ну что за кипиш? Он же тут каждый день пробегает. Скоро конец света. О, падающая звезда. Какая падающая? Только споткнулась, вот уже устроили. Гомонитесь. Надо загадать желание. Хочу машину, чтоб в общагу заселили. И девушку хорошую хочу. Не могу. Это что такое? Я просил тяночку, а это инопланетяночка? Ну ты четче. Ты четче формулируй свои желания.
что клыки, демоны, бобры. О, повезло, повезло. Реально повезло. На парах сегодня не отметили. Просто космос. Космос? Ты не шаришь в этой теме? Нет, я просто Стас. Просто космос, Стас, ты просто космос. Оксана Владимировна, что насчет моей красивой работы? О, а мне это нравится. А что насчет моей... Мне здесь еще больше нравится. Да, тебе довольно неплохо, я думаю. It's my life. It's my